И снова всем привет. Сейчас вот товарищ позвонил по работе. Говорит: Серега, ты занимаешься разборкой деталей. Представляешь, говорит, сейчас смотрю, выбрасываю канистры пластиковые. Стоит мешок. Там вот столько. Ребята, такая куча радиодеталей. Я обалдел. Я приехал к ним, нифига себе. Короче, ребята, мы половину там из них, пока на месте были, горелкой выпаяли микросхемы. Вот, микросхемки повыпаивали, вот такие вот обычные микросхемки с позолотой. Вот, сейчас буду дальше уже аккуратненько паяльничком выпаивать. Смотрите, ребят, здесь находятся и такие вот микросхемы с позолотой, и большие вертолеты, и малые вертолеты с позолотой, транзисторы, SP5. Короче, вот такие все транзисторы 814 с позолотой. Тут офигеть. Единственное, что тут нет ни одной КМ-ки, я не видел. Так, взглядом пробежался. КМ не было. Но тут и этого будет достаточно. Столько благ. Посмотрим, сколько люди выкинули просто денег. Вот эти еще надо все распаивать, смотреть, что в них внутри. Это фильтр, какие-то блоки. Наверняка там что должно быть. Так что вот так, ребят. Сейчас, конечно, времени тут займет офигенно все это вот разобрать. И все это я потом посмотрю, сколько все вышло. Будем потихонечку все разбирать, там каждую плату. Комментируйте, смотрите, потому что кто знает, от чего эти платы. Но я так полагаю, может быть, от радиостанций каких-нибудь. Может, от сигнализации, хрен его знает. Такие вот интересные вещи. В общем, сейчас будем дальше все смотреть, разбирать, а потом в конце видео все это подобью, посмотрим, чего сколько получилось. Ну вот, половину все уже расковырял. Вот такие вот коробочки были с пенопластом. Еще вот одна осталась целая. Вот такая платка была там. И 5 штук полевичков с позолотой. Раз, два, три, четыре. Вот пятый. Вот такие неплохие платки. Сейчас я их растворю всем ацетончиком. И останется вот такие вот чистенькие платки. Вот. Ну вот тут вот катушки с посеребряной проволокой. Да, вот они, 3 штучки. Где 2, тут 2 катушечки. Этот корпус весь из меди. Вот. Потом что еще здесь? Вот такие фильтра стоят. Вот. Жалко, что не зеленые КМ-ки. Ну, скорее всего, вот эта подложка вся посеребренная. Вот таких вот. Как он называется? FP2P4. Сборочка 91-го года. Вот. Что это есть, интересно? Пока я так и не выяснил. Вот. Так что вот столько латуни получилось. Сейчас еще все это я разберу. И все посмотрим, что сколько вот здесь вот еще вот все что с этих плат было. Красивые транзисторы, SP5. Ну вот эти-то просто так я их отпаял. Это не КМ толстые, а это закупленные болгарские. Вот, что еще здесь? Полубочоночки только. Ну, сейчас все посчитаем, посмотрим, насколько все это примерно выходит. Так, ну вот, все платы я очистил. Все, главное, везде по 5 полевичков.
А вот эта платка интересная. Тут вот схалтурили. Вот эта платка. Тут поставили за место 5 два вот таких полубочонка. Вот. Тут, я не знаю, сказать, без позолоты, да. Эти без позолоты полевички идут. Два полубочонка. Остальные все позолоты. Да. Так что сейчас выпаивать буду. И все посмотрим, что общее количество получается. Красиво, да. Красиво выглядит эта штучка. Так, ну вот и пришлось подбить итоги. Вот все, что получилось. Вот так это все выглядит. Микросхемы, транзисторы. SP5. Не знаю, вот этот возьмут, SP3. Сейчас узнаем. Вот. Вот. Ну, в общем, я тут все почитал. Что тут есть? Вот сток полевичков. 56 штук. Платы, короче, на 5 килограмм получилось. Латунь на 2. Вот из этих вот коробочек. Все латуневые. Вот. Что у нас еще? Микросхемы. 37 грамм вот эти вот с позолоткой. Что у нас еще тут? 814, 54 штуки вот таких. В общем, в итоге все, что вот получилось, общая сумма 5987 примерно. Так что вот сейчас поеду сдавать, посмотрим, сколько считает приемщик. Вот так, ребята, вот такие суммы выбрасывают на помойку. Всем пока, до новых встреч.